Друзья, привет! С чего должен начинаться, лично мой влог из путешествия? Конечно, с чемодана. В этот раз мы попробуем снять влог. Один только у меня удался, это он был из Минска, по-моему, минут на 12. Потом я снимала в Чехии, но до сих пор вот не смонтировала даже. Наверное, большая часть кусочков видео осталась. В этот раз попробуем. Никто не знает, что может произойти, какое будет настроение. Боже, я буду наслаждаться моментом. Это я сейчас просто в голове вспомнила песню Джарахова «Я в моменте» и отвлеклась. В общем, да, собираем чемодан. Время 9:30 утра. Пока себя не готова показать. Через пару часов выезжаем в аэропорт Внуково. Ну и оттуда что-нибудь снимем. Угу. Легкий бардак. Что ж, я даже успела накрасить. Господи, а куда смотреть? Куда? Постоянная проблема. В общем, собрала, взвесила 18 килограмм. Что я набрала? Непонятно. В принципе, старалась по минимуму, но, возможно, много банок с SPF, шампуни, гель для душа и все прочее. В общем, да, буду одеваться. Видите, даже такие оранжевые тени, розовые ногти. До этого у меня были зеленые, мне надоели. Педикюр. Я бы назвала этот цвет винным. Вот так. Я, видимо, вот так вот буду, да? В общем, да, все. Скоро выходим. Это я, наверное, говорила в прошлой части. Простите, ради бога, из меня пока влогер не очень. Вот мы встретились с моей попутчицей. Неизменная, неповторимая, неподражаемая. Спрашивает, как ее треники. Чудесные треники. Я же не видела, да, как ты мерила. Да, это размер XS, пожалуйста. Блин, а что было бы, если это был L? Такие шаровары? Да, я такая. И курточка моей мечты. Обратите Здорово, внимание. пожалуйста. Продолжаем вести наблюдение. Посмотрите, как приятно. Это вам не это ваше, как называется, Шереметьево. Никого нет. Мы приехали, сразу получили посадочные. Теперь идем за блинчиками. Нет, сначала что там, досмотр. И вот мы где? В Зеленоградске, хотела сказать, в Калининграде. Нет, мы быстро его миновали, долетели. Как мы долетели, надо, видимо, отдельно рассказать. Это было немного стрессово. Что имеем? Квартира однокомнатная, но симпатичная. В новом ЖК, не знаю, как он называется. Я так поняла, что месяца 2 сдают эту квартиру. До этого была стройка. Стоит она 40 тысяч рублей за неделю. Собственно, как в Москве можно месяц пожить. Это разложились, был диван, но нам нужно 2 спальных места, поэтому разложили его. Все вполне симпатично. Почему-то Шансон ТВ. Это не мы включили, не думайте. Это да. Женщина, которая нам сдала эту квартиру, она и включила. В общем, симпатично. Скромненько, со вкусом. Собираемся, идем на шопинг в пятерочку. Наконец-то все, мы на месте. Сходили в пятерочку, распаковали вещички. И вот оно, наше любимое Балтийское море. Присели, убрали меню, называется «Море удачи», кафе «Удача», дача у моря. Ну, в общем, здесь оно одно в любом случае. Вид волшебный. А вот и ужин подоспел. На что у нас шашлычок, картошечка фри, пиде с сыром, пиде с сыром с томатами, форшмак, там тоже курочка, дурочка, винишка. Наше первое утро в этом домике, первый завтрак. А что мы вчера делали? Что мы вчера на каком моменте остановились? Поэтому я не снимаю влоги, потому что я не помню, что было вчера и что я рассказывала вчера. Мы снимали, как мы живем. Да, последний был это, потом мы пошли гулять по набережной, вернулись домой через парк. В общем, красиво, прекрасно, приятно, душевно. В общем, сегодня решили позавтракать дома. Вчера сходили в пятерочку. Ну, все продукты в Калининграде, на самом деле, и области абсолютно такие же, как у нас. Единственный вот этот какой-то бренд, Алмак. Видимо, вот он местный. В общем, сосисочки, колбасочка, как его звать, салатик. Хотела сказать, супчик. Очень солнечно. Пруд, уже сходили на море, уже что мы сделали? Поели мороженое, сходили в магазин, сделали все.
Мозг абсолютно разжижен, поэтому непонятно, какой будет в итоге контент. Не знаю, друзья. Это будет самый интересный влог на планете Земля. Фонтан вам там наверху. Тот самый курортный проспект. Кошечки гуляют, люди гуляют. Приятно, симпатично, оживленно. Ну, слушайте, мне кажется, в любом случае лучше, чем какая-нибудь Анапа. Хотя бы симпатичные здания. Ну и котики, конечно, котики, как без них. Автомат с кормом, с водичкой. Смотрите, разбирают. Популярное занятие и развлечение. Целая аллея с домиками для котиков. Здесь тоже их подкармливают, собирают им денежку. Смотрите, выгладит лакшери. Очень симпатично. Сегодня мы решили поехать в Светлогорск. Все время все забываю, путаю. Пару дней мы не снимали, немножечко позабыли. Сейчас пришли на завтрак. Чизкейк облепиховый. Цезарь багет, вот, у Насти хорошо видно. А это что у тебя? Что-то шоколад? Слойка с заварным кремом шоколадом. Слойка, кофеек, все хорошо. Вокзальчика, билетик уже Анастасия взяла. Быстренько там пробежала всю очередь всех. Всех растолкала, друзья? Нет, просто была стремительно. Так что скоро будем в новом городе. Вот и Светлогорск. Мы прошли буквально 3 минуты от поезда, но абсолютно в другую сторону, в отличие от других туристов. Смотрите, как красиво. Будем смотреть на не самые очевидные достопримечательности. Например, макет замка. Смотрите, как симпатично. Народу мало, потому что все пошли к фуникулеру по главной улице. Мы туда попозже выйдем. Озеро тихое и спокойное. Что-то людей нет, странно. Идешь по улице, но, видимо, все на море, на пляже. Здесь много санаториев, много тоже домиков. При этом пустынно и немноголюдно. Красивая природа. Здесь какой-то другой воздух, не похожий на зеленоградский. Спускались на лифте, поднимаемся на фуникулере. 50 рублей, все удовольствие, очередь. Конструкция не очень надежная, не внушает доверия. Ну что ж, протестируем. Ресторанная подача? Ресторанная Испанского вина? Да, Говорю, мы специально выбирали 9,5 градусов. пожалуйста, друзья. Але. Оп. Ты что, просто 99 рублей с перекрестка? Ну, он все хорошо выполнил. Ничего, что прошло дня 4 или 5, мы опять возвращаемся в это видео. Живем мы в таком ЖК Аквамарин здесь. Слушайте, я не знаю, заселено, мне кажется, мало квартир, во многих идет ремонт. Ну, в целом все симпатично, неплохо. Видите, мебель завозят туда-сюда. Несем сосисочку кошечкам, потому что сами доесть не успели, а завтра мы уезжаем. Нам, правда, перенесли рейс на 3 часа. Ну, что ж поделаешь. Так, сейчас идем завтракать на пляж, все как надо.
Друзья, я пересмотрела кусочки влога из Зеленоградска и поняла, что должно быть какое-то дополнение, объяснение. Например, о том, как же мы долетели. А долетели мы таким образом, что нас посадили не рядом с Настей, а через ряд, но окей. Когда я пришла на свое место, женщина на меня посмотрела словами: «Ой, я думала, уже все зашли». Ну, хотя мы были далеко не последние. И она была... Ну, я не хочу никого оскорблять, но очень такая широкая женщина. Я тоже не дюймовочка, скажем так. Ну и сам по себе самолет был супер узкий. Там было 2 места, 4 и 2. Я прошу прощения, я с мокрой головой готовлюсь к выезду из Железноводска. Это будет следующий влог, я не знаю, в общем, в какой последовательности. И, в общем, она не помещалась в свое кресло, постоянно, ну, прям ее нога, она, в общем, была уже на моем кресле, рука там же, и, в общем, я весь полет сидела просто вот так вот, и кое-как. Ну, бывает всякое. Ладно, мы прилетели, взяли такси, доехали до той квартиры, которую мы сняли. Нас встретила хозяйка. В общем-то, все было прекрасно. Мы каждый день ходили на пляж. Один раз вот съездили в Светлогорск. На Курскую косу так и не поехали. Ну, как с экскурсией нам не хотелось. А на такси туда-обратно что-то это было и долго. И ценник какой-то был конский. Потому что, ну, все-таки в, как сказать, в пик, наверное, сезона мы приехали. Но в целом все путешествие было прекрасным. Ну, реально, мы ходили на пляж, гуляли, ходили по кафешкам. Про кафе я написала 2 поста в, как его зовут, в Инстаграм. Ну, к сожалению, да, снимали мы немного, не все. Ну, как-то вот хотелось насладиться моментом. И я уже рассказывала, что мне как-то достаточно сложно переключаться, когда я нахожусь с кем-то и долго что-то говорить, как-то вот не получается. Я, если снимаю влоги, то мне проще снимать их, когда я одна, я там уже могу долго болтать, все рассказывать. Но в любом случае на память мы решили что-то зафиксировать. Так что вот. Ну, Балтийское море, Зеленоградск я обожаю. Уверена, что еще вернемся, или, может быть, Светлогорск. Прям очень красивые, приятные, современные города. Есть где погулять, есть куда сходить. Мне все очень там нравится. Так что рекомендую вам, если вы там не были.